жалость, смерть, отчаяние, невроз, кукуха, низость, жжение, близнец, водила, женщина, стишки, собака, откровение, дискурс, вранье, нудила, под каблук, детина, неделя, пристанище, мечта, бар, книга. Карлос беда, автор, заря, водопадик, круг, отчизна и друг, невежда, задира, веревка, петля, хозяин, орликин, постель и недуг. Что-то там дальше. Коллега, вы мне кое-кого напоминаете. Кого? Кого? Вы смотрели фильм «Паттерсон»? Там есть один персонаж. Расскажите. Расскажите. Ладно, Давай рассказывай. я все вам расскажу. Но нужно начать с самого начала. Каждый день Паттерсон мирно просыпается в своей кровати, романтично целует спящую жену, завтракает и отправляется на работу. Паттерсон водит автобус. Он слушает разговоры пассажиров, и эти минуты лучшие изо дня в день. Они подкрадывались, но к другим детям. Они их пугали до ужаса, выглядели как тени. А как-то я... Пока не наступает пятница. В пятницу Паттерсон просыпается в 6:28, совершенно один. Он идет на кухню к жене, которая готовит капкейки для ярмарки. И между супругами происходит следующий диалог. Ты проспал, милый. Твои волшебные часы тебя не разбудили? Да, я сегодня проснулся позже. Но иногда что-то внутри не хочет просыпаться. С тобой было такое? Сегодня. Паттерсон говорит это, несмотря на то, что вчера, в четверг, он встал в это же время. Четверг. Это наводит на две мысли. Либо его раздражает трёп супруги с самого утра, либо она, сама того не зная, лишила Паттерсона его утреннего ритуала с романтичным поцелуем спящей жены. А может и все вместе, ведь спустя час и 7 минут все это становится первым выбивающимся событием из колеи быта главного героя. Макияж выглядит улетно. Рабочий день Паттерсона, который дарил ему самые радостные минуты, тоже подводит его. Автобус глохнет, истории пассажиров канули в лету. Все хорошо? Было хорошо, пока автобус не сломался. Автобус сломался? Это было опасно? Да нет, он просто взял и заглох. Неполадки в электрике. Приходит время рядового похода в бар, но и здесь все переворачивается с ног на голову. Местная парочка любовников начинает свои разборки, но на этот раз Пьеро Эммет идет на отчаянный шаг, угрожая всем пистолетом. Ладно, тогда всем стоять! Бывалый солдат Паттерсон легко обезоруживает Эммета и на мгновение становится героем, пока не оказывается, что это всего лишь пугач. Растерянный Эммет уходит из бара со словами: А без любви разве что-нибудь имеет смысл? Паттерсон внимал эту мысль со всей серьезностью. И именно после этого выражения лица Паттерсона появилось ощущение, что на протяжении всего сюжета Паттерсон впитывал в себя всю доступную мудрость жизни вокруг, набирал критическую массу, чтобы решить, какой он хочет видеть свою жизнь. Приходит суббота, которая начинается с доминации жены, что лишь усиливает давление на критическую массу. Жена уезжает на ярмарку, по возвращению приглашает в кино. Сперва Паттерсон помнит о своем дневнике, перед уходом забывает, а вернувшись домой, супруги обнаруживают, что дневник уничтожен псом. Тоска, прогулка, водопад, японец, новый блокнот, новое стихотворение, понедельник, цикл. Циклы, да, я натыкался на видео с канала Квинтэссенция: смерть, искусство, симулякр, интерсексуальность, копирование. И все это является нарративным ядром фильма Паттерсона. Да, это отличное эссе, я согласен, ссылка уже в описании. Но мнение прочих сводится так или иначе к тому, что история про борьбу хорошего с идеальным, про красоту обыденности и прочую гегельщину. Про то, что в фильме, в общем-то, и нет конфликта. Но
я вижу этот конфликт как день. Фильм разбит на дни недели, что с самого начала придает нарративу чувство предсказуемости структуры, ведь все знают, что после понедельника будет вторник и так далее. И уже в конце понедельника движущая сила сюжета начинает раскрываться через диалог Паттерсона с женой. Знаешь, дорогой, с твоими прекрасными стихами надо что-то сделать. Они должны принадлежать всему миру. Герою нужны выходные отксерокопировать свои стихотворения не по собственному желанию, а по желанию жены, которую он вроде бы любит и лелеет. Так Паттерсон оказывается в истории о выборе. Чем дальше герой следует по пути этой истории, тем чаще окружение и слова начинают напоминать о теме этой истории. Жена словно зараза разносит по миру черно-белые оттенки, отсылающие к выбору двух крайностей. А док, в бар которого каждый день приходит Паттерсон, говорит, что лучше ничего не менять, чтобы не сделать хуже. но в конечном счете Паттерсон ни с кем не перетягивает канат истории, а напротив сам является этим канатом, в то время как перетягивают его друг на друга жена и пес Марвин. Сюрприз! Но дальше я пока еще не разучила. Но это поразительно, да? Ведь я раньше... Жена тянет в типичную женскую сторону: люби меня жарким огнем, ночью и днем, деньги сжигая, а Марвин, как и положено самому верному корешу, делает все, чтобы вырвать братишку из порочного круга, создать резонанс, который откроет новый взгляд на жизнь. Перетягивание Марвина доходит до кульминационной точки, когда тот уничтожает дневник своего бро. Но, к несчастью для себя, Марвин не знал, что его бро уже давным-давно определил своего победителя. Пойду пройдусь. Паттерсон получает от японского туриста новый дневник со словами: Иногда пустая страница. Открывать массу возможностей. и, не задумываясь, пишет новое стихотворение, попадая в понедельник в очередной цикл порочного круга. Но в чем трагедия этого финала? Почему то, что все называют красотой повседневности, я нахожу безысходной пучиной, в которой добровольно прыгает Паттерсон? Я считаю, что ключ от понимания трагедии сюжета Паттерсона заложен в сцене обезоруживания Эммета в баре. В чем трагизм этой сцены? В том, что жизнь Паттерсона очень бытовая, и тут происходит событие, благодаря которому он становится героем. Он спасает девушку в беде. Однако вскоре оказывается, что пистолет был не настоящий, бутафорский. И это та деталь, которая превращает значимое событие в очередную повседневную глупость. Я указываю на это как на заложенную аналогию о том, что происходит в жизни Паттерсона. Ведь какой Паттерсон? Паттерсон – лирический герой. Он пишет стихи, думает о красивых, но эфемерных вещах. И в жизни лирического героя чаще всего самым важным элементом, этим граалем, этим артефактом, является любовь. И так как Паттерсон гетеросексуальный, классический мужчина-лирик, то логично заключить, что этим артефактом является его жена. Когда я просыпаюсь первым и вижу твое лицо, обращенное ко мне, и волосы твои, разметанные на подушке, я ловлю этот миг и смотрю, замирая от любви и боясь. Пистолет, который сперва кажется настоящим, а потом оказывается бутафорским, это метафора на жену Паттерсона. Но разница в том, что Паттерсон, обезоруживая парня в баре, не знал, что пистолет не настоящий. Однако, в то же самое время, как я полагаю, Паттерсон знает, что их любовь с женой бутафорская, и поэтому герой не стремится ее обезоруживать. Потому что как только он ей скажет, что она дура, которая прижигает их деньги и ничего больше не делает, он обезоружит этот пистолет. И тогда придется признать, что он был бутафорский. Поэтому Паттерсон этого и не делает. Он во всем потакает и все принимает, потому что благодаря этому пистолет останется настоящим, а он останется героем своей жизни. Чего? О чем ты? Вы, наверное, задаетесь вопросом. Если Паттерсон лирический герой, который очень тесно связан с трагизмом, не стал бы он более лирическим героем, если бы разошелся со своей женой в конце? Нет. Он бы не стал. Потому что это лирический герой нового поколения.
Паттерсон – профессиональный водила. Паттерсон влюблен в Куку, которая набивает смысл. Паттерсон – отличный эмпат. Паттерсон – тренированный боец. Он буквально ты. Его близнец. Паттерсон – буквально ты. Что я сделал? О, это же ты! Это ты! Это буквально ты! О! Хватит с нас.